हे कृष्ण करुणा सिंधु दीन बंधु जगतपते गोपीश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते सप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि जयतां सुरतोर्वङ्गोर्मम मन्दमतिर्गते मत्सर्वसपदाम्बुजो श्रीराधा मदनमोहन बोधविन्दारण सर्वधुमाधुरत्नाकर सिंहास्तनोऽस्तु श्री श्रीराधा शिव गोविन्ददेव पृष्ठादिभु सिवमानुस्मराम श्रीमान रास रसारंभी वंशी बड़तड़ स्थित करसन वेणु सनैर गोपी गोपीनाथ श्रीस्तून ओम वृंदावई तुलसी देवई प्रिया वई केशव सच कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्वत्वईनु श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 So first of all, I offer my humble, respectful obeisances unto the lotus feet of my Guru Pada Padma. Nitya Lila Prishtam Vishnu Pad Ashtutra Satishmad Bhakti Vedam Sarvaman Goswami Maharaj and Nitya Lila Prishtam Vishnu Pad Ashtutra Satishmad Bhakti Vedam Sarvaman Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свои смиренные и почтительные поклоны лотосным стопам моего Гуру Пад Падма, Нитилилу Правишну, Шнубада Штаршада, Шишима, Бхактивинанта Вамани Госвами Махараджа, и Нитилилу Правишну, Шнубада Штаршада, Шишима, Бхактивинанта Нарайани Госвами Махараджа. Simultaneously, I offer my humble, respectful, downward pranam. Lotus feet of Nityalila, Pravishnu Vishnu, Bhaktivedanta Sula, Swami Maharaj, Srila Bhaktiraka Siddhar Goswami, Srila Bhaktivinoda Puri Goswami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnava Vaishnavas. Также я предлагаю свои смиренные и почтительные поклоны лотосным стопам Нитилилу Правишну, Шнубада Штаршада, Шишима, Бхактивиданте, Свами Махараджу, Бхакти Рашада, Шридхарадеву Госвами Махараджу, Бхакти Браун Пури Госвами Махараджу, также всем старшим Вайшнавам, Вайшнаве, Вайшнаве и Вайшнавам Вайшнавам, собравшимся здесь. So, I'm going to speak few words. Sri Bhajan Rasa, composed by Srila Bhaktivinoda Thakur. Я хочу рассказать несколько слов о Шри Шри Бхаджан Расхасе, составленной Бхактивинодом Такуром. This is very confidential things, but Nephi devotee and advanced devotee can read this book and develop his sadhana and bhajan. Несмотря на то, что там написаны очень сокровенные вещи, тем не менее, неофиты, преданные начального уровня, и преданные уже практикующие, они должны изучать эту книгу. Because there are two kinds of sadhak. Jatarati sadhak, another is called ajatarati sadhak. Потому что существует два вида садхаков. Jatarati sadhaki и ajatarati sadhaki. Jatarati bhav manifested one's heart, he is called jatarati sadhak. Если в сердце у преданного у него проявилась бхава, то он называется джатарати садака. Аджатарати мен рути бхав, it not manifested one's heart. Please call also аджатарати садака. Но аджатарати садака, это садака, у которого рати еще не рати бхава не проявилась в сердце. That means Nephi devotee to high class exalted devotee, everybody can read this book and also develop his spiritual life. И таким образом, преданные, которые только начинают, и преданные, которые уже практикуют, они могут читать эту книгу, изучать эту книгу. So, Bhaktivinoda Thakur in this grantha, very scientific way explain jatarati sadhaks and ajatarati sadhaks, how they chant holy names,
and Padma Bhajan and Sadhana. И Бхактинат Такур в этой гранхе, в этом писании, он очень научно объяснил о том, как джатарати садаки и аджатарати садаки, они совершают свою садхану бхаджан, то есть как они воспевают эти имена. So those who are very advanced devotee, they can remember in past times of Lila, that is called Ashtakali Lila also. И те преданные, которые уже очень продвинуты в совершении садхану бхаджан, они могут пометовать и медитировать Аштакали Лилу. New five devotee, they try to how to remove all kinds of anarthas from his heart. А те, кто являются начинающими преданными или преданными неофитами, они стараются очистить свое сердце от всех видов анарт, то есть неблагоприятных качеств. Шрадха, садусанга, бхаджанакрия, анартха нивритти, ништха, ручи, асакти, бхава и према. This is a sequence of our spiritual life. How to attain our perfect sangha. Шрадха, саду сангу, баджана крия, анартха ниврити, ништха ручи, асакти, бхава, приема – это ступени пути развития нашей бхакти, то есть пути следования к наивысшей цели. So, Bhaktivinoda Thakur, in this grantha, first jam, sadhan, he explained, that is called nishanta bhajan shraddha. End of night, that is called faith, shraddha. И таким образом, в первой части своей гранхи Бхактивинода Такур, он описывает стадию нишанта бхаджана. То есть это появление шрадхи, появление веры. So that means those who are advanced jatarati sadhak, they remember the past times of Krishna, Nishanta Lila, end of night, how Srimati Radhika, Radha and Krishna, they left that the kunja bhanga lila. И если говорится о том, то что те, кто достиг уровня джата, рати, садака, то есть как они медитируют на аштакали лилу, то есть на лилу, которая проходит в 8 часах суток, и в особенности на те моменты, когда Шримати Радика и Кришна в конце ночи, они покидают кунджу. Or another, ajatrati sadhak, step by step develop shraddha, how to faith manifest in his heart towards Guru and Krishna. Однако аджата рати садаки, то есть преданные начинающие, они с помощью этого пытаются развить глубокую шрадху, то есть веру в Гуру Кришну и Писание. So Chaitanya Charitamrita Krishnadas Kaviraj Vasam explain the qualifications of sadhak who practice bhakti, that is called shraddha. Итак, Кришнадас Кавирадж Госвами в Баджана Чайтани Чаритамрите, он объясняет то, что качества, которые проявляются у преданного, они называются шрадха, то есть вера. Шраддхаван джан хан бхакти адикари. Who is eligible to practice devotional service? Who has shraddha, faith? То есть, кто же начинает практиковать садхану и баджан? Тот, у кого появляется вера. То есть, тот, кто квалифицирован практиковать садхану и баджан, у него есть вера, то есть рад. Shraddha with Shastra and the instruction of Guru. Shraddha, то есть вера в описание и наставление Гуру. Shraddhastu ananopayo varjanam bhaktin mukhi chitta vritti vishesa. Shri Jiva Goswami Pada Sandarbha explain, Shraddha means give up all kinds of process of karma, jnana, yoga, tapasya. Only practice devotional service for Krishna. Шрила Джива Госвами Пада, он объясняет то, что шрадха это означает, когда мы оставляем все остальные виды деятельности, карму, гьяну, йогу и начинаем заниматься тапасью, аскезой, и начинаем заниматься преданным служением. That means one who thinks, if I perform bhajan sadhan to Krishna, chanting holy name, nam, mantra, gayatri, then my life will be successful and I will attain to Krishna. Это означает, что этот человек, бхакта, он думает то, что если я буду совершать садхану и бхаджану, повторять святые имена, повторять свои гайатри мантры, следовать этому процессу, то я достигну своей главной цели, достигну Кришну. Because in Srimada Bhagavatam 11th canto, the conversation between Krishna and Uddhava, Krishna himself told to Uddhava. Потому что в 11-й песне Шримад Бхагаватам описывается диалог Уддавы и Кришны, и где Кришна говорит Уддаве. Но садхати мам йогам, но санка дхарма Уддава, но шрадда тапас тягу. Yatha bhaktir mamo arjita.
By the performing of karma, gyan, yog, tapasya, austerities, reading, Vedas, or different things, no one can attain to me. But simply practice devotional service to me and he will be attain my abode. Кришна говорит Удаве, практикуя карму, гьяну, йогу, тапасию, аскезы, читая книги, невозможно достичь меня. Однако, просто совершая преданное служение, достичь меня возможно. Because in this Kali Yuga simple process attain to Lord Bhaktivedanta, that is called chant Holy Name. И в этой Кали-юге существует очень простой метод достижения Господа, который заключается в повторении святых имен. Mahaprabhu instructed all his followers Vaishnav Sevan, Nam Sankirtan, Duikara Sigrabhavi Govinda Charan. Chant Holy Name Sarvaishnav. Читание Махапрабху, он дал указание всем своим спутникам, Вайшнава Сева, и вот в этой шлоке говорится, совершайте садхану и повторяйте святые имена. So, one who thinks this and practice bhakti, that is called shraddha. Итак, тот, кто таким образом думает о практике бхакти, кто практикует, значит, у того есть вера, шраддха. Actually, this shraddha manifested in the heart of the devotee with the association of sadhu, sadhu, sangha. На самом деле шраддха она проявляется в сердце преданного благодаря саду санги, то есть общение со садху. So yesterday I told Krishna bhakti janul hai sadhu sangha. The root cause of Krishna bhakti that is called association of sadhu. Вчера я уже говорил в этой шлоке то, что корнем шраддхи является саду санга. How will get association of sadhu according your previous spiritual pious activities, that is called sukriti. Ну как же можно достичь садху сангу? Она достигается в соответствии с накопленным вами сукрити в прошлых жизнях. Бхактисту бхагавакта сангина парижаяте сатсанга прапате пунги сукрити пурва санчите. And once sukriti will be matured and accumulated, then you will get the association of sadhu. And with the association of sadhu, then bhakti will be manifest in your heart. В этой шлоге говорится, есть когда ваше сукрити созревает, тогда вы получаете общение с садху, и благодаря общению с садху вы, когда у вас появляется твердая вера в процесс. Sadhu sangha always, that is eternal transcendent, that is called nitya. Sadhu sangha она является нитья, то есть она является вечной и трансцендентной. Because bhakti eternal, karma, jnana, yoga, that is called temporary. Потому что бхакти, оно вечно. Карма, гьяна и йога, они являются временными. So, sadhu sangha, when your sukriti will mature, there will be sadhu sangha. But this sukriti also two types. Gyata sukriti, agyata sukriti, knowingly and unknowingly sukriti. Итак, благодаря сукрити вы сможете обрести саду сангу. Но сукрити также бывает двух видов. Она бывает осознанная и неосознанная. Knowingly, unknowingly, and if you do parikrama tulasi or offering water tulasi, this is also great sukriti. Осознанно или неосознанно, например, если вы совершаете парикраму вокруг туласи или поливаете ее водой, это также дает вам сукрити. Jiva Goswami Pada explained one rat, just he took that the ghee, or the ghee wicks, and rolling in front of the Thakurji and left body. And offering the ghee lamp, this Sukriti, the rat soul entered in the body of princess Rajkumar. Jiva Goswami Pada объясняет о том, как однажды одна мышка захотела испить масло из горящей лампадки и сожгла свои усики, таким образом бегая перед божествами. Господь засчитал это, как будто бы она поднесла лампадку. И после этого, эта душа мышки, она получила тело принцессы. So, when she was very small princess, Rajkumari, from her childhood, she spontaneous offering ghee lamps to Thakurji. И когда эта принцесса была маленькая, Раджа Кумари, у нее было естественное желание внутри сердца предлагать лампадки Такураджа. Then when Sukriti matured, then she got association of sadhu, then attained to Vaikuntha. И когда ее Сукрити созрела, она получила общение с садху и после этого отправилась на Вайкунтху. Or if you know the glories of sadhu,
Shastra Tulasi and do self-service, also you will get Sukriti. А если вы осознанно совершаете, ну то есть если вы осознанно общаетесь со святыми, если вы совершаете садхану и бхаджан, то вы тоже накапливаете сукрити. So in this way, when your sukriti matured and sufficient sadhu, you will go Golok Vrindavan. И таким образом, когда ваше сукрити созреет благодаря общению с садху, вы отправитесь на Голоку Вриндаван. Even you will go to Golok Vrindavan, there also sadhus are there. И даже когда вы отправитесь на Голоку Вриндавана, там тоже есть садху, и там всегда прославляют садху сангу. Who are that sadhu? Radha, Lalita, Visakha, Rupamanjari, all their sadhus. Кто эти садху? Вишакха, Лалита, Руба, Манджари, все гопи являются садху. They also glorify about Krishna, listen Харикатха. И они всегда прославляют Кришну и слушают его прославление Харикатху. Srila Viswanatha Chakraborty-pad explained in the commentary of Venugita shloka also this way. Srila Viswanatha Chakraborty-pad в своих комментариях к Венугите он это объясняет также. Purana Polinda Urugaya Sri Kumkumeno. These slokas Srila Viswanatha Chakraborty-pad explained in Braj, that is called Pulinda Kanna, that is called Uvarjan. Locust ladies, overgen ladies, they got association of Radha, Lalita, Visakha. То есть Вишванатха Чакравартипад в этой шлоке он объясняет о том, что там есть такие пулинди, как бы племенная наружность, то есть народность, которые люди, которые там родились. Because sometimes Radha, Lalita, Visakha, they hidden away want to meet with Krishna in the jungle. Потому что Радха, Лалита, Вишакха, они всегда хотят встретиться с Кришной в джунглях. And that time this Pulindi lady, that means locust ladies, they also used to come in forest to collect some then fruits, flowers in this way. Sometimes Radha, Lalita, Vishakha, they also glorify Krishna in front of them. Так вот, вот эти вот, получается, племенные женщины, которые живут там в лесу, они иногда приходят в то время, когда Радха, когда Лалита, Вишакха, они отправляются в лес и там прославляют Кришну. Собирать цветы и плоды, и просто. То есть, когда они отправляются в лес собирать фрукты и цветы, они там прославляют Кришну, и иногда эти племенные жители местные, они это тоже слушают Харикатху. When these locust ladies pulling the karnas, heard the glories of Krishna from the lotus lips of Radha Lalita, there is so much attachment with Krishna. И когда вот эти вот племенные девы, они слушают Харикатху из уст Лалиты и Вишакхи, они очень сильно привлекаются ей. And then their prem towards Krishna manifests in their heart. И тогда према Кришне, она проявляется в их сердцах. Yeah. So in this way, we see in sadhana siddha everywhere is sadhu sangha. И так мы видим то, что даже у садхана ситхов, то есть у них всегда есть саду санга. So now coming in this way, because саду санга, this is called the limbs of bhakti, bhakti anga. И таким образом мы можем понять то, что саду санга, она является ангой, то есть основной частью преданного служения бхакти. Five limbs of bhakti is very important. И пять из составных частей бхакти, они очень важны. Саду санга, нама санкиртан, бхагват сраван, мутравасе мурти шраддхай севан, сакал садхан шрешта э панче ранга, Кришна прем жанма э панче алпа санга. Четана чайтамрита. Five types of angas, мане limbs of bhakti. Чайтанья Чаритамрити говорится о том, что пять анг, то есть основных частей преданного служения, они наиболее важны. First, sadhu sangha, association sadhu, sadhu sangha. Первое это sadhu sangha. Chanting holy names, nam sankirtan. Второе нама санкиртана, повторение святых имен. Third, bhagavat shravan, listen srimada bhagavat katham. Второе bhagavat shravan, то есть слушание харикатхи Господом. Mathurabas, to stay in brajamandal, mathura mandal. Матхура васа означает находиться во Враджа Мандале. А Шримурти Шраддхай Севан. We serve Thakurji with firm faith. И Шримурти Шраддхая Севана, то есть служить божеству с полной верой.
If you do this thing very quick, you attain to prema bhakti. И с помощью вот этих составных частей очень легко, очень быстро можно достичь према бхакти. Тармадде сарвашрешта нам санкиртан нирупаде нам лили пай кришна паде према бхакти. Among in these five limbs of bhakti, нам санкиртан is topmost. Но из этих пяти видов преданного служения нама санкиртана самое возвышенное. But how do нам санкиртан? Но как мы должны совершать нама санкиртану? If you think of I will chant holy names alone, no. We associate with sadhu sangha nam sankirtan. Если вы будете думать то, что я буду успевать святые имена один, нет, это не, так не пойдет. А мы должны делать это sadhu sangha. Without association of sadhu sangha, chanting holy names, you will not get proper fruits. Без общения с садху, без sadhu sangha, повторение святых имен, оно не принесет должных плодов. And how will chant suddha nam with association of pure devotee? И как мы можем повторять шудха нам, то есть чистое святое имя, только в общении с чистыми преданными. And give up all kinds of offenses, aparad. И нужно оставить все виды оскорблений, аппарат. Так что сейн дива тармадде сарвасешто нам санкиртан нирапаради нам лили кришна паде пай према. Нирападе means give up all kinds of offenses. Нирападе означает оставить все возможные виды оскорблений. Then chant holy names with association of sadhu. И затем повторять святое имя в общении со садху. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In Bhakti Rasamrita Sindhu, Srila Rupa Goswami Pada explained, Shraddhastu Dure Opi. Бхакти Расамрита Сингху Шрила Рупа Госвами Пад он объясняет. Панча спаршаке хирди премно утпанне. Even not your shraddha, just your association with sadhu, also attain prem. Даже если у вас нету шраддхи, нету веры, но вы все равно общаетесь с садху, вы достигнете премы. They may question, if you have no shraddha, how possible prem manifest? И вопрос может появиться тогда, если нету шраддхи, как према может проявиться в сердце? Bale iti achinta guna adbhutam. Because in these five things an inconceivable potency is there. Потому что в этих пяти составляющих непостижимая энергия находится. Achinta sakti is there. How this that knowingly and unknowingly if you take the poison, if you take the poison, you will die. Ачинти шакти, что это означает? То есть непостижимая энергия. Даже если вы осознанно или неосознанно примете яд, вы все равно умрете. Jatha agadrajo ivo. Agadrajo, that means, unknowingly if you drink also the nectar, you will be also immortal. И также это означает, если вы неосознанно выпьете нектар, то вы станете бессмертным. So in this way, if you not shraddha associated with sadhu and chant holy names, also attain Krishna prema. И таким образом, если у вас не будет шраддхи, не будет веры, но вы будете общаться с садху, вы достигнете премы. Then in this contribution of Chakravarti Pad again arises this question: he has no shraddha. How possible attain prema with association of sadhu? Итак, Вишванатха Чакравати Пад он продолжает: если у вас то есть, если вы общаетесь с преданными, как вы можете достигнуть шраддху? Then explain. То есть, как вы можете получить прему, не имея шраддху? Then in this verse, sadhu is very powerful. He creates the shraddha in your heart. Потому что общение с садху очень могущественно. То есть, он может создать прему в ваших сердцах. If you have no shraddha, because new five devotees, they have no shraddha. This is true. Почему? Даже если вы не имеете шраддхи, то есть преданные начинающие неофиты, они не имеют права к шраддхи, это правда, нет веры в них. But in her, any sukriti, he comes in the contact of sadhu, then sadhu creates shraddha in his heart. Но если благодаря сукрити они так или иначе приходят к садху, то садху создает шраддху в их сердца. And then he gives the blessing.
And automatically Krishna manifests in his heart. И тогда он дает им благословение, и Кришна сам собой проявляется в их сердцах. So Sanatan Goswami прямо проявляется в их сердцах. So in Sanatan Goswami Pad, Bhagavatam Mritam explained, ye mahato sangha prabhava, the influence of the association of mahat sadh. Итак, could you repeat it, please? Sanatan Goswami Pad explained Bhagavatam Mritam. Mahato Sangha Prabhava means the influence, the association of sadhu. Санатана Госвами Пад объясняет о том, что наиболее важной вещью, составляющей, является садху санга, то есть общение с садху. Брихат Бхагаватам Ритам. Махат, and he will create Shraddha in your heart and create Bhakti in your heart. Итак, садху, он сможет создать бхакти в вашем сердце, и шрадху, и веру, и бхакти может создать в вашем сердце. How possible this way? Then explain. Because bhakti is as like, what is it called? Independence. Bhakti, that is called as like one types of disease, very quickly spread. Contagious. Contagious disease. Contagious disease, you know? Бхакти объясняется подобно, оно подобно очень заразной болезни, которая очень быстро может вас проявиться. You know, some kinds of diseases, yeah? Вы знаете, да, вот некоторые болезни, как вирус. Вирус, very quickly also spread to you. Вирус, он очень быстро сможет распространиться. И вы тоже начнете чихать. But especially when climate changing, we see in India, some one kinds of disease, eyes disease coming. You know? В особенности... Eyes red and tears. В особенности, когда климат меняется, вот в Индии можно наблюдать то, что возникают болезни такие, болезни глаз, там, щеки, красные глаза становятся. If you stay same house or same place, very quick, within couple hours, everybody will also have. And that disease will, I disease, automatically will come. Если, допустим, с таким человеком находиться в одном помещении, то очень быстро все могут заболеть. Many times we say in Mathura, when you're staying, in one brahmachari, eye disease is coming, eyes red, and itching, and red, tears. Then we see, within one or two days, all brahmachari, 30-50, all brahmachari. Как в Мадхуре мы видели то, что если один брахмачари заболеет, у него будет красный глаз, он будет его чесать, и слезы будут из него. И что потом, через некоторое время, все 15 или 50 брахмачари будут с красными глазами. Because that is called the virus. Потому что это называется вирус, очень быстро он всеми завладевает. And they will stay only 3-4 days, then fluoride. Итак, кто находится с ним всего 3-4 дня, те тоже заболевают. So bhakti, so Sanatan Goswami Vedanta Bhagavatam will say, bhakti is as like the disease of virus, virus disease, very wicked. Итак, Санатана Госвами Пад Брихат Бхагаватамрите, он говорит то, что бхакти подобно очень сильному вирусу, который завладевает всеми очень быстро. But the condition is that if you have no offense, aparad, then very easy to manifest in your heart. Но очень важное условие, если у вас нету оскорблений, вы не совершаете аппарат, то тогда очень быстро бхакти придет в ваше сердце. In your aparad, this virus of bhakti will not come going to you. Но если вы аппарат, то есть совершаете оскорбление, то тогда бхакти к вам не придет. Bhakti devi see easy to go one heart to another heart, but who committed offense aparadi, bhakti devi will not go. Бхакти деви, она очень легко входит в сердца, однако не тех, кто совершает оскорбление аппарати. We have Shraddha or not, Bhakti Devi is not looking. Понимаете, если у вас Shraddha, вера или нет, то Bhakti Devi на это не смотрит. Only if you have no offense, aparad, then that Bhakti automatically manifests. Только если у вас нет оскорблений, aparad, тогда Bhakti проявляется в сердце очень быстро. So in this context, Sanatana Goswami Vishwanatha Chakravarti Pad explained, Sadhu also, he removed all the offenses. Aparad from the heart of his devotee. И таким образом Вишванатха Чакравати Бхатан объясняет то, что садху он очень легко устраняет все виды препятствий в сердце ученика. So how do? Chant holy name, serve Vaishnava, then all offenses will go away.
И как мы можем этого достичь? То есть повторять святые имена, совершать служение вайшнавам, и тогда очень легко все оскорбления уйдут из нашего сердца. So, Sanatan Goswami Pad, in his Bhagavad Bhagavatam last chapter, he glorifies the Mahato Sangha Prabhava, the influence of the association of Sadhu, Sadhu Sangha Prabhava. Итак, Sanatan Goswami Pad в последней части Брихат Бхагаватамриты, он прославляет важность Sadhu Sangha. Sadhu Sangha is very powerful. Sadhu Sangha очень могущественно. For here, Rupa Goswami Pad explains, Saddhastu Dure Opi, even if you have no Shraddha, just you come in front of Sadhu anyhow. Even the Sadhu's vision coming, he will give prayer. Итак, Sanatana Goswami Pad, он объясняет, если у вас нету Шраддхи, веры, но вы встречаетесь со Садху, благодаря его видению, то есть к вам приходит према. As like yesterday I told, Sukadeva Goswami Pad, when he entered in the forest, just he taking darshan, all the trees and birds, they also then absorb in the Krishna prema, and their heart melted, tears rolling down. Как вчера я уже говорил, да, вечером, то, что когда Шукадева Госвами Пад, он зашел в лес, то все деревья, все птицы, животные, они очень сильно погрузились в прему, и даже слезы потекли у них из глаз. Because they have no offense for this, only the vision of Sukadeva Goswami Pad, prem manifested in their heart. Потому что они, у них не было никаких оскорблений, и благодаря только взгляду вот на эту на осадку у них према проявилась в сердцах. Jang pravajanda monpita peta krittam daipayana viraha katura juhava putreti tanma tarubhine dutam sadbhuto hridayam muni manuto asmin. Shuddha Goswami Pad told, how is my Gurudev? Just his darshan, everybody is intoxicated with divine love for Radha and Krishna. Shuddha Goswami Pad. Sukadeva Goswami Pad, он объяснил. Shuddha Goswami Pad told his disciples, Somnakadi Rishi, glorify about his guru, Sukadeva Goswami. Shuddha Goswami Pad своему ученику Shunakadi Шанавки Риши, он объяснил, прославил своего Гурудева Шукадева Госвами Пада. Когда все его видели, прямо у них сразу же сердце проявлялось, только от одного его даршана. Understand this thing. Condition is what? If you know aparad, offense, aparad, then very easy, attend to prema. Каково условие? Если у вас не, если вы не совершаете оскорбления аппаратов, тогда очень легко бхакти проявляется в ваших сердцах. Тогда смасаранг хидан батидан джадгрид джамани харинама деви. Харинама is powerful. Chant Hari Name, then heart will melt and tears. Харинама, она очень могущественна. Всего лишь повторяйте святые имена, тогда ваше сердце будет таять, и слезы будут течь из ваших глаз. If prem not manifested, then again and again chanting Hari Name, and all offenses. Но если према не проявляется в сердце, то постоянно снова и снова повторяйте святые имена, и постепенно ваше сердце очистится от всех оскорблений, и тогда према проявится. So just I also explain first jam sadhan, that is called nishanta bhajan shraddha. И так как я уже рассказал, а первая яма как бы садхана, она называется нишанта бхаджана шраддха. Nishanta means nisa anta nishanta, this Sanskrit word. Nishanta означает два слова здесь, nisha и anta. Nisa means night, anta means end, the end of night. Nisha означает ночь, anta означает конец, то есть конец ночи. Nisa means also darkness. Nisha также темнота. Yeah. That means end of darkness, that is called nishanta. То есть означает конец темноты, это nishanta. So sadhaka signify devotees or materialist degrees, that the nisha they completely absorb in the darkness of maya, maya andhakara. Итак, преданные, начинающие преданные неофиты или неверующие люди, они полностью погружены в нишу, то есть в темноту. They have no idea what is bhakti, what is the spiritual life. They have no idea. У них нету даже ни малейшего представления о том, что такое бхакти, что такое духовная жизнь. Just they spend their life, animal's life, that is pasu jivana. Они проводят жизнь, тратят свое время, подобно жизни животных. Это называется паша дживана. What is the meaning of animal's life, pasu jivana? Eating, sleeping, defending and mating. Но каково же значение паша дживана, то есть жизни животных? Просто это еда, сон, совокупление, защита.
But when the Sukriti mature, но когда Сукрити созревает, that time they get association with sadhu. В то время они получают общение с садху. With the association of sadhu, then shraddha will come. И благодаря общению с садху шрадха появляется, вера приходит. So this is when shraddha will come. That is called end of night or darkness. Вот, и когда шрадха приходит, это называется конец ночи или конец темноте. As like midnight, dark night, all the ferocious animals, they coming out from their cave and dancing. Или как например, in the end or darkness will come. Потому что подобно, как объясняется, что во время ночи все живые, все животные, они выходят из своих убежищ и начинают танцевать. Понимаете? Animals night time they also wake up and daytime they are sleeping. То есть звери, они ночью просыпаются, выходят, живут, а утром они засыпают. So in the same way our heart is as like cave. In this cave many kinds of ferocious animals they are stay. И таким образом наше сердце сейчас подобно пещере, в которой живут разные виды зверей, животных. Who are they? Кто это? Do you know? Знаете? Very ferocious animals, tiger, lion, elephant, they are staying in the in our Hridaya Guha, the cave of heart. То есть вот эти очень дикие животные, агрессивные животные, они живут в нашем нашей темнице нашего сердца, то есть Hridaya Guha. Hridaya Roha. Guha. Hridaya Guha. Who are staying? What are their animals? Those who are staying in our heart? Ну, lust, anger, enviousness, and different types of ferocious animals they are living. Ну, что же это за животные такие, которые живут в нашем сердце? Это вожделение, гнев, такие вот зависть. Ferocious, what is it? Что значит? То есть хищные животные. And that is called tamaguni. That complete the mode of ignorance. Вот. И что же значит тамагун? Тамагуна. То есть тамагуна это значит полное погружение в невежество. But when shraddha and association sadhu, then slowly that animals will be what? Calm and quiet. Но что же значит шрадха? Значит, благодаря тому, что постепенно при общении с садху приходит вот это терпение, спокойствие, вера. And especially loudly chant holy names. All these ferocious animals, they will run away from the cave of your heart. В особенности, если вы будете очень громко повторять святые имена, тогда все вот эти вот хищные животные, они убегут из пещеры вашего сердца. As like lion when starts to roaring, that time all the animals, they also ran away from that jungle. Как, например, когда лев начинает рычать, то тогда все животные, они убегают из этой округи. Из In the same way, loudly chant the holy names. Holy names as like roaring of the lion. Таким же образом, повторение святых имен это подобно рычанию льву в джунглях. And then or the last anger that types of elephants, and they will be run away from the jungle. И когда будете громко повторять, то есть разделение, гнев, зависть, вот эти виды хищных животных, они будут убегать из джунглей. Чедамда Кришнадас Кабрилла Экспрессия Дисы. Суния Говиндараб, Апани Палавесав, Сингхараве, Джататари Ган. Суния Говиндараб. Говиндар means chanting the holy names of Lord Krishna. Говиндана. Then all the ferocious animals, they will run away from you. Cave of heart, Hridaya Guha. Итак, если вы будете повторять святые имена Говинды, Кришны, то тогда все хищные животные, они убегут из пещеры вашего сердца. Харе Кришна! Харе Кришна! Кришна Кришна! Харе Харе! Харе Рама! Харе Рама! Рама Рама! Харе Харе! Holy name is powerful. Святые имена очень могущественны. Holy name as like the roaring of the lion, Singha Garjan. Святое имя, оно подобно рычанию льва. So when Shraddha will come, that is called end of darkness. Итак, когда Шрадха приходит, это называется конец
темноте, то есть тьме. Баба по баргу, брамуту джада бхави, джанасатахар чута сатсамагам. In this verse clearly explained. Wandering in the cycle of repeated birth and death, one who about to deliver from this material world. В этой шлоке очень четко говорится, объясняется о том, что те, кто вращаясь в круговороте рождения, уже рождение смертей, то есть они уже готовы выйти из него. Then he will take shelter under lotus feet of sadhvan guru. То есть, если они хотят это сделать, то они должны принять прибежище у садху гуру. So bhavapo bargo brahmuto jada bhavit janas tahar chuta sat samagam. Bhavapo bargo. Bhava means to take birth in this material world, give up this body. That is called bhava. Bhava means English word. There is to be. Yeah? To be means take birth and give up body. Поймите, а бхава означает, то есть это на английском to be называется. То есть что это значит? Это значит получать тело, оставлять тело, получать, оставлять. That means Sanskrit words bhava bhu dhatu, the Bhagavad root bhu, bhu means to be. Вот, и это на санскрите означает bhava bhu dhatu, то есть быть. Глагольный корень bhu. Глагольный корень bhu. That means taking birth in this material world, even again giving up this body, again take birth. This is called coming, going, coming, going. То есть это означает получить рождение в этом материальном мире, оставить тело, опять получить рождение, оставить тело. То есть это прийти, уйти, прийти, уйти. That is called chingachud. Это называется жевать жеванное. And not this life, thousand, thousand life, million, millions life. Не только в этой жизни, миллионы, миллионы жизней мы делаем то же самое, живем жеванное. Пунасча чарбита чарвана нам. Пунасча чарбита чарвана. Again, again, chewing and throwing, and again, chewing, again, throwing. This is going on our life. То есть, что мы делаем жизнь за жизнь? Мы пожуем, выплюнем, опять возьмем, опять пожуем, опять выплюнем. But what are we doing? Suffering? Но что же мы делаем на самом деле? Мы страдаем. In Sanskrit, there are five types of varga. Varga means five words that go varga. На санскрите существует пять варг. Five types, five words. That is called one varga, five words. A five syllables. То есть пять слогов в слове. Yeah, you know Sanskrit. Ka, cha, ta, ta, pa. Yeah. In Sanskrit, ka, cha, ta, ta, pa. This is called varga. Varga means five syllables. That is called one varga. Значит, есть группа по пять слогов санскритской грамматики. В санскритской грамматике есть группа по пять слогов. Называется варги. So here the bhavapu varga. Итак, bhavapu varga означает. Pa varga is coming. So pa varga five syllables. Pa pa ba bho. Pa means that is your parisram. That is called hard labor. И вот pa varga там пять слогов. Значит, первое pa это значит parishrama. То есть это тяжелый труд. And all we are doing hard work. То есть все мы совершаем тяжелую работу. Why you are doing hard work? Почему мы совершаем тяжелую работу? For the happiness. Для счастья. Karma karoti loke sukheno. In this material people they are doing hard work for the happiness. В этом материальном мире люди совершают тяжелую работу для их собственного счастья. But finally what is coming? Но в конце концов какой итог они получают? Bhuyeta dukham. Unhappiness or distress are coming. Несчастье или беспокойство приходит. Jad maithuna karmana adi. In this material people they are doing hard work. But coming, result coming. Distress and unhappiness. В этом материальном мире люди, они совершают тяжелую работу, но какой конечный результат? Это беспокойство и несчастье. Понимаете? So that is called power and punishment, doing hard work. То есть первое вот это, как power? То есть означает совершать тяжелую работу. Pa means pain. Pain means that is called homecoming from the mouth. Первое было pa, второе pha значит pena, то есть пена. Первое означает pha, то есть pha, то есть тяжелая работа, а второе означает pha, то есть пена, которая пена. Значит пена вокруг рта, которая пена. Like horse. Подобно лошади. Pulling the, what is called, car. Который тянет уздечку.
But the Ura, здесь, у которого. Put lot of luggage. We cannot also pull that the car. То есть лошадь, которая запряжена уздечкой, и за ней там телега с большим количеством всяких тяжелых вещей. Then his owner also what? What is called? Whipping. Вот, и она не может это тянуть, да, но вот этот вожатый, который как возничий, он бьет ее кнутом. Then horse is walking, and also so much thing coming. И лошадь, она так вот очень-очень с трудом начинает идти и дышит таким образом, и много пены у нее изо рта выходит. In the same way condition soul and doing hard work, maya vitally beating. И таким же, so much foam coming. Таким же образом дживы, то есть души, которые вот в этом материальном мире пытаются тяжело работать, их майя очень сильно бьет, и пена появляется у них изо рта. Bo means better, I mean pain coming. Ба означает бета, то есть боль приходит. Because Maya is vitally beating to us. Потому что майя она бьет и бьет нас. Адати, адидойвик, адибхути, always suffering so big towards them. So much pain coming this body. Адхидайвика, адхибаутика, то есть очень много страданий приходит и очень много боли появляется в этом теле. Ба means boy, fear comes. Потом ба, то есть означает страх приходит. Бхая, страх. Fear coming go. Yeah, what should do? Ва, то есть страха. Что же делать? Я не знаю. Ты когда сомнения перед действием. А last what is called? Ма means мриту, death. А последний ма означает, то есть мритью, смерть. So this is called бхава-апаварга. Бхава-апаварга. Это означает бхава-апаварга, то есть. Understand? First we are doing hard work. Да, поймите, сначала мы делаем, совершаем тяжелую работу. Sanskrit word, parishram means hard work. А санскритское слово parishram означает тяжелая работа. Yeah. All we are doing hard work for maintain our families, maintain our other things. Все мы совершаем тяжелую работу для того, чтобы поддерживать себя, поддерживать свою семью, других родственников. And when you do hard work, then so much foam coming from your mouth. А когда мы совершаем тяжелую работу, очень много пены у нас изо рта выходит. Then my advice is beating. Затем Майя Деви бьет нас. Pain coming, очень много боли приходит к нам. Бета. Бета means pain. Бета означает боль. Then bha means bhoy, then means fear coming. Потом означает, потом страх приходит. Bhayam ditya vini viso sat viporja asmiti. Srimad Bhagavatam give evidence. Every word Srimad Bhagavatam give evidence. Bhayam means fear coming. When we turn our face from Krishna to Maya, then fear comes. Шримад Бхагаватам объясняет очень-очень много вещей. Потом после бета, то есть после боли, Майя приходит страх. И это когда страх приходит, когда мы отворачиваем свое лицо от Кришны и поворачиваем его к Майе. Krishna bhuli saiji maya anadi bahirmukh atev maya tare dai samsaradi dukh. Krishna bhuli, bhuli means forget to Krishna. Krishna bhuli, то есть означает Krishna bhuli означает, что мы забыли Кришну. That means we did not serve to Krishna and we give attention to Maya. So Maya is vitally beating. Это значит то, что мы не служим Кришне и все свое внимание уделяем Майе, и Майя нас бьет потом. Maya and Krishna, Maya and jivas, very quick attack to each other. Майя и дживы, души, они очень быстро привлекаются друг к другу. Чатха лоха чумбакават. Лоха чумбакават means like iron and magnet. Это подобно железу и магниту. Шрила Шукадева Госвамипад gave this example. Шрила Шукадева Госвамипад, он дает этот пример. Майя and jivas attract. Майя и души, они привлекаются. So jivas when attracted with Maya, then Maya also giving one subtle body, then giving gross body, then vitally beating. И так когда джива она привлекается Майей, Майя сначала дает ей тонкое тело, потом дает грубое тело и потом бьет еще вдобавок. This is the nature of the Maya. Вот такова природа Майи. So saying the bhayam ditya ubhi nivishata sat viporjayo asmati. Танмату буду авхитам гуру девота атма. Because he was
forget to Krishna, then Maya and vitality. И по той причине, то что джива, она забывает Кришну, тогда Майя, она ее бьет. How will you free from Maya? Как мы можем освободиться от Майи? Then say, Guru Devata Atma. That means, Tate Krishna Bhaje Kare Guru Shivan, Maya Jal Chute Paay Shri Krishna Charan. Chaitanya Chaitanya. Tate Krishna Bhaje Kare Guru Shivan. Sab Guru Dev, and chant holy name, Maya, Krishna Bhajan. Читайте, Maya Devi, говорится, повторяйте святые имена и служите Гуру, и тогда Майя оставит вас. So saying, Tate Krishna Bhaje Kare Guru Sevan, Maya Jal Chute Pai, Krishna, Maya Jal Chute Pai, Krishna. This is the process. So bhai, fear is coming when we turn our face Krishna to Maya. Итак, страх приходит, когда мы отворачиваем свое лицо от Кришны и поворачиваем его к Майе. Поймите. Those jivas, they did not see Maya. Only they see the transcendental, they attend to Vaikuntha. Те дживы, которые не видят Майя, которые направлены сразу в трансцендентное духовное, они достигают Вайкунхи. А those jivas attracted with Maya, watching Maya, their Maya Devi. Но те дживы, которые смотрят на Майю, привлекаются, и тогда Майи хватает. Майя очень могущественна. So why the jivas coming in this material world? Итак, зачем дживы пришли в этот материальный мир? Or why other jivas not coming in this material? А почему другие дживы не пришли в этот материальный мир? Two kinds of jivas manifest. Существует from the Shabdha, Baddha, Mukta. Два вида джив, они проявляются из Мукта дживы и Будха дживы, то есть Бадха дживы. Бадха дживы они попадают в Майю, а Мукта дживы они отправляются на Вайкунху. Because that jivas wanted to enjoy with Maya, then Maya is giving a blessing to us. Бадха дживы они хотят наслаждаться Майей, и поэтому Майя она дает нам благословение. Очень, очень быстро она дает. Майя gives us Linga Sari and Sthul Sari, that is called subtle body and gross body. И как только мы привлекаемся к Майе, Майя сразу же дает нам тонкое тело и грубое тело. This is our first blessing. Это ее первое благословение. Then also packing very nicely. Потом она нас очень хорошо запаковывает. With three ropes. С помощью трех веревок. That is called Maya, three gunatmika Maya. Three ropes of Maya. Это означает три гуна материальной природы, три веревки Майи. Сатва, Раджа, Би, Тамас. This is called Maya's Avaran Atmika Vritti. Covering the tendency to covering the living entities. То есть это тенденция Майи, а покрывать живых существ. Then Maya's another tendency Vritti, that is called Bhikshev Atmika, to throw in the middle. И затем тенденция Майи, она бросает нас туда? Bhikshev Atmika. Ну, в общем, погружает нас в материальный мир. Bhikshek means to throw. Bhiksha означает бросает. So now we come in this material. И поэтому мы появились в этом материале. Very far from Krishna. Очень далеко от Кришны. So we are saying, how will attend to Krishna? Tati Krishna bhaje kari guru shivan. Tati kari Krishna bhajan. Mani chant holy name. Итак, как мы можем достичь Кришну? Тате Кришна Бхаджа в читании Чайтамрити Шлока. Там говорится, повторяйте святые имена и служите Гуру Деву. Понимаете? Гуру Сусуса Бхакта Сарава Лабанина Ча. Rendering service, служите Гуру. Attend to Krishna. Благодаря служению Гуру Сатапам Шри Гуру вы легко достигнете Кришну. So just I also explain, in this way, when Shraddha, faith will come in this Tattva, that is called the end of his darkness, that is called Nishant. Итак, как я уже объяснил, когда Шрадха появляется, это означает, что пришло время уйти тьме, то есть Нишанта появляется. Then will you chant holy names. Because Lord Chaitanya Mahaprabhu said. И тогда вы будете повторять святые имена, потому что Чайтанья Махапрабху говорит. Кали-юге нам бина нахи ар дхарма. Сарва шастра эй марма. The essence of all scriptures, chant holy name, nam, sankirtan. Chaitanya
Махапрабху он говорит, суть всех святых писаний это повторение святых имен. Чету дарпанам арджанам бхавамаха давагнир вапанам срея кайрва чандрика витаранам видда будху дживанам анандам мудиварданам прадипадам пурнам мрита саданам сарватма снапанам парам виджайти Шри Кришна Санкиртанам. Then, if you chant holy names, you will get seven types of benefits. Саптаджиха. Если вы будете повторять святые имена, то тогда семь видов благоприятных вещей проявится. Саптаджиха нам санкиртан. Саптаджиха – seven tongues. Саптаджиха нам санкиртан. Саптам означает, то есть, семь языков. That means you will get seven types of benefit. Rendering chanting of the holy. То есть значит, что вы получите семь типов благословений или блага. Семь благих результатов говорится в Шикшастаке. Perfect way, Ricky? Okay. Something. Chidananda Ananda Saru Sri Bhagavan Namruvi Avatar Ita Praman Avidaharan Karja Huite Nam Hari Ate Hari Krishna Namijai Tori. Holy name is a transcendental. Ananda Saru, the embodiment of bliss. Nam. Святые имена, они абсолютно трансцендентны, они как бы олицетворение блаженства, ананды. And this holy name is in non-difference from Sri Hari himself. И эти святые имена, они не отличны от Шри Хари, самого Шри Хари. You chant Hare Krishna, Hare means Srimati Radhika, Krishna means Krishna, Hare Krishna means Radha Krishna, Jugal Nam. Вы повторяете Hare Krishna, Hare означает Радхика, Krishna Krishna, то есть Hare Krishna, Radha Krishna. So saying, Abhidda Haran Karja Hoite Nam Hari. All your abhidda, then you destroy chanting the holy name. И все ваше невежество, все ваше незнание будет уничтожено посредством повторения святых имен. Two words it can. Vidda and abhidda. Vidda means knowledge. Abhidda means that is maya. Два слова. Видя, знание и авидья, то есть незнание или майя. So, chanting holy names, all kinds of your abhidda. Ignorance will be destroyed. Итак, повторение святых имен уничтожает всю вашу обиду, все ваше незнание. So that is called Hari. Harayati iti Hari. Итак, это означает Hari. Harayati iti Hari. Harayati sarva papam harayati. If you chant holy name, first destroy all your sinful activities from your heart. That is called avidya. Итак, если вы будете повторять святые имена Шри Хари, то вначале оно уничтожит все ваши грехи и авидью, то есть незнание. If your heart full of sinful activity, papi, they cannot chant holy name. Если ваше сердце полно греховных действий, то есть или папи, то вы не можете повторять святые имена. You know, Raman who wrote? Вы знаете, кто написал Рамаяну? Вальмики Риши. Вальмики Риши. Before his name was Ratnakar. До этого его звали Ратнакар. And he was dacoit. И он был разбойник. Understand? Chavan Rishi Putra Nam Ratnakar Dusuvitti Kare Sada Banera Bhita. When you were a small boy, every day you were reading this verse. In a school. Чавон Ришир Путра Нам Ратнакар Дусвитти Кари Сада Банера Бхита. Bengali Gita say. That means, Ратнакар, he was the son of Чавон Риши, Риши Путра. Когда я был маленьким, мы это читали, то есть Ратнакар, он был сыном Чавона Риши, то есть Риши Путра. But in the bad association, he also stealing, robbing. Killing the brahmanas. Но благодаря плохому общению он начал убивать, грабить, убивать брахманов. Because you were bad associate, you can do anything. Потому что благодаря плохому общению вы такие вещи начнете вытворять. Асад-санга. Bad associate. Асад-санга. Плохое общение. So, Chavan, what is his name? Ratnakar, he killed many brahmanas, cows,
stealing, robbing, cheating. И так Ратнакара, он убил очень много браманов, коров, он воровал, грабил, обманывал, играл в азартные игры. Gamblings, even who will come in gamblings, and he will not return back his home. Тот, кто он погружается в азартные игры, он домой больше не приходит. That means he killed to him and also take everything from him. То есть что это значит? Он его убьют и все у него заберут. If defeat or winner, no harm. То есть he will kill to you. Неважно, ты победитель или проигравший, тебя убьют и заберут у тебя все. Понимаете? So Ratnakar, this type of dacoit. Итак, Ратнакар был вот подобным разбойников, то есть разбойников, разбойником такого типа. He killed many brahmanas. Он убил очень много брахманов. And the one pond completely full of brahmanas sacred thread. Вот и одна кунда, то есть один пруд, он был полностью заполнен вот этими брахманскими священными сосудами. So that means you cannot imagine how many brahmanas he killed. Может выпивать будет? Тихо. Understand? What did he say? Можете себе представить, насколько он был? Вы можете себе представить, насколько он был жестоким? So one day Narad Rishi he came. Итак, однажды Нарада Риши он пришел. Because Narad is very merciful. Потому что Нарада Риши он очень милостив. Generally people are thinking Narad is very tricky and making disturbance, quarreling. This is not true. Narad Rishi, he gives prayer. Некоторые думают, обычно люди думают, то что Нарада Риши, вот он приходит и всем приносит беспокойство. На самом деле он дает приемы. Sometimes I also joking. Иногда я также шучу. Once Narada Rishi came his disciple's house. Однажды Нарада Риши